береста, мелкие веточки, крупные веточки. Веточки расходятся, здесь сходятся. Коры на них нет. Это говорит о том, что они будут гореть без дыма, ярким, заготовленным специально для тебя пламенем. Они не будут стрелять, ты спокойненько попьешь чайку. Хвостики у этих веточек раздвинуты. Пламя будет концентрироваться вот здесь, а туда уходить не будет. Но иногда надо вставать и подвигать их к центру. Вот. По мере перегорания они будут падать. Единственное, чего здесь не хватает, это вот здесь в качестве опоры, чтобы лежала чурочка. Но у меня не было ни желания, ни сил, ни возможности эту чурочку сюда положить. Будем сейчас чаевничать. Передохнем и пойдем дальше. Кстати, вот сдвинуть лесную подстилку труда особо не составляет. Да тем более сегодня, когда я совершенно случайно или по случаю, уж не знаю, со мной была саперочка. Вот. Но я больше использую ее в данной ситуации сегодня как топорик. Что-то срубить, подрубить это. А не то, чтобы там что-то копать. Земля влажная, минеральная полоса есть. А заливать нечем. Но нужно дождаться, когда вот это вот прогорит. Затоптать золу, закидать ее мокрой землей, и все будет хорошо. Да, не мочитесь на костер. Плохая примета. Ну вот он, браконьерский костер. Сейчас мелочь прогорит, пламя стабилизируется, оно будет меньше, но жарче. И дыма, как видите, практически нет. Ну вот, стабилизировался. И теперь периодически только можно чуть-чуть подвигать палочки к себе. Видите, дальше пламя не распространяется по ним, потому что хвостики их расширяются. И он управляемый и безопасный.